Ассаламу алейкум, Сюрдикер Масейда, приветствую вас, витаю вас, друзья. Сегодня 1 августа 2022 года, с вами снова я, Орси Аслан, на канале Реалити. 21:00 по Берлину и 22 часа по Джохару, соответственно, друзья. Так. На минутку. Как обычно, я вас приветствую, друзья, и как обычно, сегодняшний стрим я хотел бы начать с сообщения от Сбройных сил, от Генерального штаба Сбройных сил Украины. Но перед этим горячая новость: 550 миллионов долларов США. На такую сумму Министерство обороны США заявило, что администрация президента Джо Байдена одобрила выделение дополнительной военной помощи Украине. 17-й пакет военной помощи Украины предусматривает, в частности, передачу из арсенала США 75 тысяч снарядов для 150 миллиметровых гаубиц и ракет для систем залпового огня «Хаймарс». И тех, кто сейчас собирается в масштабное столкновение с Украиной в районе Херсона, я всех поздравляю, имеется в виду российскую сторону. Я вас с этим с прекрасной новостью вас всех поздравляю. Итак, друзья, Генеральный штаб Сбройных сил Украины информирует: от 24 февраля по 1 августа 2022 года ликвидировано 41 300 единиц оккупантов, 200 штук за сутки, 5 танков за прошедшие сутки, итого их 1768, боевых бронированных машин 4011 и 7 штук за сутки. 932 артиллерийских системы, 16 артиллерийских систем. Друзья, я давно не читал такую цифру, не видел, чтобы 16 за сутки было артиллерийских систем уничтожено. Итого 932 штуки, 259 реактивных систем залпового огня, 0 за сутки. Антиаэркрафт 117 штук. 223 самолета и 190 вертолетов. 0 за сутки, к сожалению. БПЛА оперативно-тактического уровня 736 штук всего и один беспилотно-летательный аппарат за сутки. Крылатых ракет 174 0 за сутки. Корабли-катера 15 0 за сутки. 2912 автомобильной техники и цистерн 2912, 10 за сутки, и специальная техника 82 штуки и 2 за прошедшие сутки. Так что вот такие вот, друзья, дела. Также сообщается, что еще 4 Химарса прибыли в Украину, сообщил премьер-министр Алексей Резников. Мы доказали, что умеем обращаться с этим оружием, сказал он, поблагодарив президента США, главу Пентагона и американский народ за поддержку украинской армии. Далее, немецкие дальнобойные системы, реактивные средства залпового огня Марс-2, немецкие, прошу заметить, уже в Украине. Об этом сообщил министр обороны страны Алексей Резников. Спасибо Германии и лично моей коллеге, министру обороны Кристиан Ламбрехт, за эти системы. Наши артиллеристы приветствуют немецких партнеров, написал он в Твиттере. С чем я вас, украинцы, и нас всех, я с этим поздравляю. Также сообщается, что первая резервная угольная электростанция возобновляет работу в Германии. Это в связи с тем, что путинские террористы нас тут хотят задушить холодом. Так, перехожу к вашим вопросам, друзья, к нашему чату. Так, Сюрдикер, алейкум ассалам, шаверга машвойшу. Так. Ассаламу алейкум. А также всем привет. Так.
Аслан Лорс, Шаверга, Мансур, Ури, Секрет, Джахар, Шаверга, Машволю, алейкум ассалам. Довели, всех приветствую вас, друзья. Друзья, братья, сестры, нам всем и безграничную свободу. Ну, границы в рамках закона. Свобода должна быть ограничена законом. А так, согласен. Так, Аслан, скоро бункеры тоже добавят. Будут уничтожены хаймерсами. Да, Алмулла, Асланбек, да, Алмулла. Бункер. Там одного бункера достаточно, чтобы всех нас порадовать. У меня такое ощущение, что Китай договорился с Россией, как когда-то Япония с нацистской Германией в 40-х годах. Не знаю. Вальдемар Штайнбрахер, Аслан, Украина будет вольной, Ичкерия будет вольной. Дай Бог, Вальдемар, приветствую вас тоже. Итак, друзья, я знаете, что вам хотел сообщить? Сегодняшняя тема, которую я хотел бы немного развить и акцентировать на этом внимание, потому что по моим наблюдениям опять возникает очередная провокация со стороны фашистской России по очернению Украины. Русские, как мы заметили, начали широкомасштабную спецоперацию по дискредитации украинского сопротивления. Конечно же, это происходит ежедневно, но вот те события, которые сейчас разворачиваются, они очень мне напоминают один такой эпизод из нашей жизни, из русско-чеченской войны. Всплеск последних убийств, убийства военнопленных в Аленовке, в колонии, взрыв, уничтожение и сжигание тел, или с поджогом, или последовавшим после взрыва пожаром сгоревшие тела украинских военнопленных, в том числе из Азовстали и азовцев. Всплеск убийств и нечеловеческого садизма со стороны фашистской России именно к военнопленным можно объяснить тем, что русские ждут ответного жестокого действия со стороны украинцев. Строгого соблюдения международного гуманитарного права, строгое, актуально как никогда. Любое нарушение правил и обычаев ведения войны со стороны Украины бросит тень на национально-освободительную борьбу украинской нации, что прямо отразится на предстоящем международном трибунале. Я хочу рассказать, сейчас я объясню, что я имею в виду, и потом хочу рассказать один случай из жизни чеченцев. Сейчас мы видели, как нам показали экзекуцию, кастрацию украинского военнопленного. Так они много раз делали. Я, правда, сам это видео не видел. Я видел только куски, отрывки. И там нам уже идентифицировали какого-то калмыка или бурята. Но это как может быть отвлекающий маневр, так и переключение внимания непосредственно исполнителя вот этой экзекуции, так и ошибочно. Но я видео не видел, поэтому судить пока по этому поводу не могу, потому что я его, во-первых, особо не искал, потому что я такие вещи очень плохо потом переношу. И, во-вторых, не было такого вот полноценного видео, которое я как поискал и не нашел, и не стал особо вдаваться, искать. Ну, потом происходит убийство военнопленных. И что мне кажется, я как бы задавался вопросом сразу же, для чего это русские делают, потому что если бы видеозапись попала бы к нам от убитого какого-нибудь русского террориста про экзекуцию, и если бы не было бы убийства вот этих военнопленных в Аленовке, то можно было подумать, что это просто стечение обстоятельств. Но и есть еще кое-какие моменты, которые я бы сейчас не хотел называть. Почему мне кажется, что это все-таки такая целенаправленная, широкомасштабная провокация, попытка провокации по очернению украинцев. И первое, что мне пришло на ум, это тот случай, который у нас произошел в начале, во время первой русско-украинской войны. Наши бойцы,
как я говорил, их было немного, и они принимали очень много участия в боевых действиях против фашистской России. И это были такие спецгруппы, которые могли там в пятером, в шестером останавливать целое направление продвижения русских террористов. И вот всячески были, очень много было боевых столкновений. И в одном из этих боевых столкновений погибли товарищи от нашего одного известного, я его пока называть не буду, подразделения и там, людей, которые в нем участвовали. И брат, там был погиб в том числе брат Доки Умарова. Это в самом начале вот этой большой русско-чеченской войны. И люди были взвинчены. Причем вот это подразделение считалось такое образцово-показательным спецподразделением, которым непосредственно руководил Хамзат Гилаев, Руслан Гилаев, Хамзат Гилаев. И им удалось, им или кому-то, не им, не они на отдыхе находились, кому-то удалось задержать 4 русских офицеров, наемников, контрактники, так называемые, наемников, которые везли боеприпасы, были задержаны на 2 грузовиках, 4 человека. После того, как их задержали, их доставили в место для содержания, и каким-то чудесным образом, очень быстро все это организовалось, появилась видеокамера, и почему-то бойцы, которые никогда до этого, никогда этим нарушением не злоупотребляли, никогда, решили казнить этих 4 русских военнопленных. И вот 4 человека были убиты. В казни принимали участие несколько человек. Есть видеосъемка по этому поводу. И невероятным образом, невероятнейшим просто образом, хотя об этом стало уже известно командирскому составу, началось быстрое разбирательство, что произошло и так далее. Невероятным способом, никто не знает пока, как это произошло, произошла утечка этой видеозаписи, которую делали на одну видеокамеру, и как сейчас телефонов тогда не было, видеокамера была всего лишь одна. После этого Путин, тогда Ельцин и другие представители российской власти усиленно раскручивали, пропагандисты русские усиленно раскручивали этот случай. Затем закончилась Первая русско-чеченская война. Наше образцово-показательное спецподразделение, в том числе и Джохар Дудаев, в том числе и Руслан Гилаев, в том числе и Аслан Масхадов, все попали под критику, так как это было нашим воинским подразделением. Но сама провокация удалась. Кассета утекла, и на Западе очень сильно раскручивали. Это был единичный случай, и этот единичный случай был сделан руками одних из самых образцово-показательных, таких одних из самых лучших бойцами это было сделано. Причем был подобран момент, когда эти люди находились в состоянии аффекта, после потери, они были уставшие, изнуренные, и в этот момент их кто-то подбил, предложил им финансы или еще по какой-то причине, кто-то их подбил совершить на это преступление. Многие не понимали даже, куда они идут, когда они собирались, и после только 1 или 2 человека были в курсе, что происходит. И потом, когда уже собрались все, и вот уже началась вот эта процедура убийства, в этот момент уже все поняли и были запечатлены на этой камере.
И как кому-то предлагают, ну давай, у тебя же брата убили, надо отомстить там, туда-сюда. И вот такое вот произошло. И вот этот случай мне пришел на ум после того, как русские террористы совершили то, что совершили. Если бы, опять же, я говорю, если бы запись попала бы нам в руки или к украинским военнослужащим после убийства террориста, который снимал экзекуцию над военным пленным, можно было бы как-то объяснить это. Но когда происходит вот утечка от них информации, то это целенаправленный вброс. Причем если они снимают и запускают. В этом плане они научились. И за 20 лет войны против нас съемки они делали, но это все у них очень быстро прячется, подчищается. В этом плане они научились как-то контролировать свой контент, который они могут на этой войне создать. После нападения на этот лагерь или колонию для военнопленных, я немножко думал, я не мог объяснить, для чего они вот именно вот так их убили. Они могли по-разному убить, это можно было организовать как-нибудь по-другому. Не так откровенно, явно показывая, что это сделали они. Хотя такая вроде бы как имитация, причем такая плохо прикрытая имитация была создана. И я пришел к выводу, к мысли, что сейчас русские террористы ждут, чтобы украинцы, которые, я уверен, в негодовании сейчас, когда они потеряли своих друзей, товарищей, когда командование дало приказ сдаться, можно еще обвинять в этом и командование. Сейчас очень удобный момент, чтобы либо бывшие представители Азова, либо действующие обманутые, либо бывшие продавшиеся, либо реально действующие и обманутые, и в состоянии аффекта, как после гибели брата Доки Умарова. Доки Умарова, кстати говоря, в этом преступлении тогда не было. Он участие в этом тогда не принимал, его не было. Хотя брат его погиб до этого. Поэтому вот в таком состоянии сейчас очень есть вероятность, что они ожидают, что какие-нибудь такие же вещи со стороны Украины произойдут в отношении их военнопленных или же их каких-нибудь других лиц, действия которых, по отношению к которым будет также приравнено к военному преступлению или какому-нибудь тяжкому преступлению. Поэтому я сейчас рекомендую, самое лучшее, что сейчас есть у украинцев, это поддержка Запада, об этом все знают и без меня, но сейчас особо корректно нужно относиться к соблюдению международного гуманитарного права и ни в коем случае не позволять. И любое действие со стороны украинцев, военнослужащих, если, не дай бог, конечно, такое произойдет, расценивать как провокацию. И хотел бы, чтобы, если меня кто-то услышит, чтобы довели до всех горячих голов, чтобы, понятное дело, если это сделает враг и предатель. Самое обидное и неприятное, когда это сделает обманутый в праведном гневе свой уважаемый, доверенный, проверенный человек. Вот это будет самое неприятное. И, конечно же, дискредитация Украины, вплоть до отказа помощи со стороны мирового сообщества, может и к этому прийти. Как говорится, курочка по зернышку клюет, и они таким образом долго и упорно умеют доводить дискредитацию свою до нужной кондиции. Дискредитацию не свою, а объекта,
против кого они используют свои эти спецмероприятия. Как-то так это было, мне показалось это важным, и сегодня я хотел сказать, я, может быть, даже вырежу этот кусок видео, может быть, если меня услышат, кому нужно, хотя бы, чтобы журналисты украинские подняли этот вопрос как можно быстрее, довести до людей, что, смотрите, это может быть провокация. Так, будет ли война в Косово? Нет, секрет Трумпер, не будет. То, что Путин будет делать, об этом давно мы говорим, знаем, потому что другого выхода нет. Использовать все свои возможности, начиная Ирака, в Косово, в Палестине, в Африке, проводить террористические акты в европейских странах при помощи своих спящих ячеек и так далее, применение химического, биологического, атомного, ядерного. Без сомнения, все это может быть в той или иной степени использовано, может быть использовано все разом, одновременно, чтобы погрузить мир в хаос. Но я думаю, это их не спасет. Да, Алмула, не спасет. Так, да, свобода должна быть в границах возможно, да, и в рамках закона ЧРИ. Да, абсолютно так, но. Так, читал, что на расстоянии 310 км бьющие ракеты поставят в Украине. Да, Медли, точно так. Если бы это сам зависит, то сегодня бы решил эту проблему Кремля. Так, это точно? Вот так. Война в Косово отменяется, несмотря даже на то, что сербы почти близнецы, братья Русни, такие же шовинисты, их послушают, так все вокруг, они белые пушат, только вот никто не хочет с ними. Да, у них тоже еще вот эти позывы имперские еще не утихают в них. Привет от подписчика из Киева, Влад Ефимов. Влад, приветствую вас, Киев, витаю. Чингисхан, бункерная крыса поджигает костер между косоварами и сербами, и чтобы отвлечь внимание мира от Украины, так как орки, варвары, расисты проигрывают войну в Украине. Да, все акции нечеловеческие русские проводят преднамеренно, чтобы спровоцировать ответные действия со стороны Украины, говорит Мансур Мак. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Возможно, это видео убийство приказ покинуть Грозный в 99-м, звенья одной цепи. Возможно, это видео убийство и приказ покинуть Грозный в 99-м году, звенья одной цепи. Интересно, леди, что ты имеешь в виду? Что ты имеешь в виду? Залп из томагавк под корягу Кремля. Так, Раисе не удастся опорочить Украину, как они десятилетиями, как они дискредитировали ЧРИ. Да, но информационную блокаду, информационную составляющую войны они проиграли подчистую. Просто их информационно все уничтожено. Они еще бьются, вы знаете, кто у них остался, вот, кого я замечаю, то, что там их вот эти матерые патриоты, так называемые, фашисты, которые у них там на телевидении, пропагандисты, они фактически исчезли. Остались у них тут это люди, которые под видом оппозиции Путину. Вот эти товарищи остались, причем явные. Ну, может, они для кого-то не явные, но для меня они, по крайней мере, уже стали явными и открытыми. В этом плане вот у них остались только эти чуваки. Все очень плохо, информационно Россия проигрывает. Так, смерть фашистско-путлеровской рашки, говорит Дени. Ассаламу алейкум, бюстик хил массера, доброй ночи. Ва алейкум ассалам, машуоль, Дени.
Так. Тот, кто снимал эту на кассету, почему позволил попасть эту запись в публичное пространство, чтобы Россия использовала свои пропагандистские действия? Мансур Мак. Да, Мансур, по всей видимости, именно поэтому это делалось, для того, чтобы использовать в пропагандистских действиях. Салам Машал Масерга лечи дедаш. Лелиш салам Машал. Валай, я всем Машуой лечи. Валай, я всем сердцем болею за Украину. Все повторяет, как в двух русско-чеченских войнах. Да, именно так. Дякую всех злодеїв України, знайде і покарає. Влади Фімон, да. Так. Асан. Садула Гихинский. Увы, Садула. Ну, там, конечно, только бабки интересно. Конечно, каждый труд должен оплачиваться, знаете. Если бы мне бы за это платили деньги, за то, что я делаю, я бы намного больше развернулся бы. И хотя бы мог бы переводить видео на разные языки. Ну, пока нет финансов, поэтому мы только пока стремимся к этому. Да? Но мы будем дальше развиваться, будем дальше пропагандировать права чеченцев. Да, мула, посмотрим. Еще гуш мабуй. Знаете, самое главное, я на чеченский перешел, вернусь на русский. Самое главное, если мы определяем человека, имеет он отношение к кому и какие у него там, чист ли он на руку, всегда нужно смотреть бэкграунд. Это первое, на что нужно обращать внимание. Это его прошлое. Где он работал, с кем он дружит, кто у него в родственниках. Это не значит, конечно, всегда, что это 100%, но в подавляющем случае вы сразу можете определить, кто кем является. Если, например, человек работает судьей, люди работают в советское время судьями, я сейчас не про Ингулбаевых конкретно говорю, я знаю людей, у которых там братья, дяди, тети, родители, дети работают в судебной системе. Но главное, судьи. Да, можно работать каким-то клерком в суде и не работать на гибню. Но судебная система, раньше в НКВД у них свои суды были, как вы помните, свои тройки. Но потом у них изъяли эту функцию, и КГБ запретили иметь своих судебные органы. И оставили обычные или военные суды, или обычные суды, которые существуют. Так вот, все федеральные судьи, и, я думаю, и арбитражка тоже может быть, все можно без сомнения, потому что утверждает судью, федерального судью, президент, и, как известно, это КГБшник, и вообще вся судебная система, с тех пор, как НКВД лишили иметь право своих судей, у КГБ, у ФСБ теперь, не беря на себя ответственность, есть под контролем вроде бы как бы независимая судебная система в Российской Федерации, которая полностью 100% подчиняется КГБ, как местному субъекта российского УФСБ там, по субъекту, так и в целом центральному аппарату ФСБ. Я просто знаю, что именно если брать судебную систему, да, мы знаем, что менты, они намного тише и ниже воды и травы. Они могут по отношению к простому гражданину быть строгими, но нарушение закона они очень щепетильны, потому что с них спрашивают, очень серьезно спрашивают. Есть и служба собственной безопасности, есть и ФСБ, и прокуратура, которая следит за ним. В этом плане ФСБ, оно более такое независимое, более неподконтрольно
никому. Так вот, в каждом суде Москвы, были свои люди, которым можно было заносить деньги, чтобы вплоть до главного судьи, вплоть до любого другого судьи, можно было решить свой вопрос. Да? И некоторые эти товарищи, которые занимались этим, работали в суде, некоторые номинально числились, а некоторые просто могли ошибаться. Это были доверенные люди, которые решают вопрос с судьей. Доверенные люди судьи, с которым вы можете порешать вопрос. Это в каждом, я представляю, что творится в регионах России, это я про московские суды говорю. И все об этом все адвокаты знают, что если вам что-то нужно решить, вы быстренько, если у вас нет выхода, вы можете обзвонить там коллег, адвокатов, там поспрашивать, если у тебя там какой-нибудь знакомый в том суде, и обязательно найдется у кого-то контакт, с кем можно найти выход и решить вопрос. Обычно адвокаты в России чаще всего зарабатывают именно этим, потому что эта система, она уже открыто работает и так далее. Ну, там есть разные, конечно, адвокаты тоже, которые могут заниматься, именно речь если идет об уголовных делах. Также есть адвокаты, которые работают, занимаются криминалом, это уже они с тюрьмами общаются, и это они уже работают. Опять там тоже ФСБ присутствует в тюрьмах, исправительных учреждениях, там тоже контроль ФСБ идет. Но есть, делятся уже, уходим в сторону на адвокатов. Поэтому все судьи, которые существуют, эти судьи сотрудничают, и они обязаны сотрудничать. В противном случае они никогда не станут судьями, никогда у них не будет никаких возможностей работать. И в конце концов, даже если по какому-то чуду они оказались на своем посту, и потом они отказываются от сотрудничества. Сотрудничество заключается в следующем. Например, к вам приходит материал от ФСБ, да, к суде приходит материал от ФСБ, и какие бы там изъяны не были, белые пятна не виднелись в этом деле, судья всегда найдет оправдание, выход и прикроет следствие, следствие ФСБ в частности. Это ко всем, конечно, относится, не только к ФСБ они прикрывают, но контроль ФСБ, прикрытие ФСБ происходит особо там. Любое дело, которое связано с ФСБ, оно всегда будет на тех условиях, на которых об этом требует ФСБ. И вот никакого спасения нет. ФСБ привозит людей запытанных, особенно это касается Чеченскую республику, запытанных, избитых, и есть такое правило, если вы дали показания, даже под подпись, ни в коем случае нельзя ставить подпись, ни в коем случае, если на вас оказывается давление и пытки, ничего подписывать нельзя, но вот это такое заведенное правило у них, это еще со времен НКВД, что выбить чистосердечное признание, вы даете показания, и все, вы уезжаете. И в случае, многие это подписывают, не выдерживая пыток, чтобы избежать смерти, но чаще всего смерть получается избежать, если они подписали, но не получается избежать большого тюремного срока, из которого чаще всего они даже не выходят из тюрьмы, если они подписывают эти приговоры, если они подписываются под обвинением, которое им предъявляет следствие. И если вы подписались и пришли на суд, вас привели на суд, и на суде вы сказали, что вам дали, вас вынудили подписать, и вы дали признательные показания под давлением, под пытками, то в таком случае все то, что указано и принесено следствием за вашей подписью, оно аннулируется. И судья, и слово, сказанное в суде судье,
оно имеет больше веса, чем подпись, поставленная вами у следователя. Но судья на это никогда не обращает внимания и говорит: ну вы же сами признались. Ну вы же сами признались. Ну меня пытали, я был вынужден. Не имеет значения. Вот так работает фашистская система. И эта система, она применяется не только к чеченцам, не только к кавказцам, она применяется и к русским. И вот таким образом все это сейчас существует. И мы должны смотреть, возвращаясь к судьям и к бэкграунду, который есть у людей, мы должны в первую очередь смотреть, кем он был, какую профессию, какую должность он занимал, с кем дружил, с кем в родственных отношениях состоит или состоял. И вот тогда мы сможем первые наброски сделать по человеку. И после этого уже нужно смотреть, что его интересует. Деньги – это один из никакой идеи построения там, вот, коммунизма, там еще каких-то светлого будущего. Этой идеи у этих людей нет, только бабки. Могут красивые слова говорить, могут там, патриотичные слова говорить и так далее, но их интересует в первую очередь бабки. Деньги, деньги, деньги. Деньги или возможность заработать денег. И вот мы сразу это тоже очень бросается в глаза. При этом я опять же настаиваю, каждый труд должен оплачиваться, каждый. Но, конечно же, деньги не должны стоять на первом месте, как стоят у некоторых товарищей. Так. Вот основные. Все эти Невзоровы, Быковы, Фейкины, Каспаровы, Ходоры, Модоры и вся эта остальная навальня. Абсолютно верно, Джохар Дудай. Абсолютно именно так. Так, Асан, ты говорил про видео, как наши казнили русских. И приказ покинуть Грозный, который неизвестно кто дал. Это дело рук одного предателя типа. Я не говорил, что отдать приказ и казнь вот этих русских, это одного предателя. Нет. Возможно, это одной группы предателей, но я такого не говорил, по крайней мере, я такого не помню. Я не сомневаюсь, что эта запись, которая сделалась, там без предателя не обошлось, а кто как, это уже можно выяснить. Изначально это было как операция прикрытия, дискредитации, или же потом уже утечка произошла и произошло предательство. Этого я пока не могу утверждать, но по поводу выхода из Грозного есть разная информация по этому поводу. И я пока еще не готов ее озвучивать. Василиус Андреевич, Асан, добрый вечер. И всем добрый вечер, кто подписан на твоем канале. Слава Украине, героям слава. Ичкерия будет свободна очень скоро. Василиус Андреевич. Добрый вечер, Василиус. Дуже дякую, как говорят наши друзья украинцы. Спасибо большое. Ассаламу алейкум. Успел. Алейкум ассалам. Аду машволь. Наши марсы косят врагов. Да. А сам поддерживаете ли вы связь Amnesty International и другими западными гуманитарными организациями? Бусал ночи. Нет, я не поддерживаю с ними никакой связи. Когда мне что-то нужно, я им пишу, я могу написать что-то, но такого контакта у меня нету. Хотя под каждым видео у меня есть ссылки на правозащитные организации и на их контакты, если вам нужна будет их помощь. Так, да сдаст шариатская Турция, Мухабаля, Батилевич Тинаба. Иш далила адую сунам аймарду и дешнеш делал. Кремлевская гибня десятилетиями вперед подкупает нужных людей и нужного места, а потом ими пользуются для достижения своих целей. Так, Асадулла Гехинский, эти датчики уже с ними хотят нас убедить, что наш главный враг это Кафыров и с ними надо бороться, не понимая, что это только хвост МИ и голова это ГБшный чекизм. Садулла Гехинский, когда ты узнаешь,
чуть-чуть пройдет время, может, ты в курсе, я не знаю, но когда мы все для нас откроют последние карты, мы будем очень удивлены тому процессу, который сейчас происходит. Немного приоткрывая завесу, могу сказать, что в ближайшее время мы много чего для нас откроем. Но мы должны знать, в первую очередь, о бэкграунде людей, о их истории, об их репутации, об их биографии. Это первое, что нам нужно знать. И из этого делать вывод. А то, что они будут нам клясться, что они самые ярые сторонники нашей независимости и так далее, в этом я не сомневаюсь. И даже ваш валили, что дождь цахит, ты ох патриот, шервуешь, гурдуша, Джимсу Обарди. Аслан, не нужно стесняться, скажи, и мы постараемся потихоньку помогать, чем можем. Это общее дело. Я с другими копейками поддерживаю. Я и других копейками. Ребята, давайте расширим Аслан на работу. Аслан Лорс, нет, ничего не надо. Баркал, Дерес, Хуйль. Если какой-то проект будет, я вам скажу. А так, конечно, нам нужно помогать тем, кто в воле нуждается. У меня все нормально. В этом плане Борис Тамахин у нас есть, Влад Шипицын у нас есть, которые вот приехали, сейчас тут находятся. У Стамахина хуже, наверное, чем у Шипицына, хотя у Шипицына в Литве, я тоже думаю, с финансами там не особо. Поэтому кто сколько может, если поможет, например, сидит Смирнова, вы ее видели у нас, она тут была в эфире. Ей там тоже поддержка нужна. Вот так помогать. Мне пока не надо. Если какой-то проект, какая-то у нас будет идея, которую будем реализовывать, я обращусь. Это, конечно, по моей практике не очень помогает, но в любом случае несколько хотя бы людей обычно что-то скидываются. Вот на том же пеший марш, когда мы ходили, был случай, когда мы зашли на заправку, там умыться, там купить что-то. Меня узнал чеченец один молодой и дал мне 50 евро за то, что мы вот идем на марш, потому что у нас были реквизиты, постоянно там какая-то копейка приходила. Тогда неплохая поддержка была. И вот эти 50 евро, которые он дал, я передал старшему нашей группы, когда мы доехали до нашего лагеря. А вот в этом плане иногда, если надо будет, я буду обращаться. А пока необходимости нет. Баркалдери исходит. Асланбек, так, это не мне. В Сербии также полно шовинистов, как и в Руси. И те, с кем я встречался, и говорил, строго поддерживать Путина и его политику. Да, сербы любят Путина, да. Так, перемотай. Так. Так, Джахар Дуда, вы тут обсуждаете деньги? Нет, здесь кнопки доллар у меня нету. Мой канал лишен монетизации канала, поэтому деньги не приходят. Нет такой у меня функции, поэтому нет рекламы. Есть реклама, если я чье-то видео показываю у себя в стриме или загружаю себе, и оно монетизировано кем-то, там есть автор, но вот тогда, может быть, у вас какая-то реклама проскочит, а так и рекламы никакой нет. И нету вот этой кнопки S, чтобы можно было помогать. У меня есть реквизиты PayPal, которые есть, но необходимости сейчас никакой нет. Для меня необходимости сейчас в деньгах нет никакой.
они лишили монетизацию, и это очень мешает для продвижения видео, потому что если нет рекламы, нет монетизации, нет рекламы, значит видео не рекомендуется. Ну и соответственно у нас контент русскоязычный, русский, и в России, на территории фашистской России запрещен. Потом убираются просмотры, убираются лайки и комментарии. Я иногда открываю, когда захожу в студию, где я могу видеть комментарии, захожу и вижу чей-то там комментарий, и внизу 7 стоит. Я открываю, условно 7, допустим, 3, может 2 стоит комментарий. Я нажимаю на этот комментарий, открываю, а там пусто. Ни одного комментария нет. Ни среди удаленных нет, ни в черновиках нет. Просто исчезает комментарий у людей. И у людей отбивается охота. Если нет активного обсуждения, что вы пишете, опять же, это видео неинтересно. Вы посмотрели, закрыли, там ни лайк не поставили, не написали комментарий, то это говорит, ну, видео неинтересно. Особенно, если вы там не до конца посмотрели. Вот таким образом они делают работу. Аслан, ты не говорил, это я так подумал. И я у многих спрашивал про приказ покинуть Грозный, и никто не знает. Леди, там есть основания, скажем так, есть основания полагать, для этого и нужна комиссия, большая комиссия, которая будет разбирать все вопросы, как военно-политические, так и финансово-экономические, связанные с нашей войной, что была не просто глупость, халатность со стороны наших руководителей, но и была измена Родине. Предательство было. Я в этом не сомневаюсь. Но об этом, конечно, установит следственная комиссия и суд. Асан, как говорят бывшие ФСБшники у него, как ты думаешь, почему назначили председателя Украины? Бывшего ФСБшника, или я что-то пропустил? США, Америка. Я не знаю. Поэтому я просто не лезу. Я многократно заявил, что я не имею никакого отношения к этим товарищам. Я глубоко сожалею, что я так совершил, но видно было, нужно было мне запачкаться или постоять рядом, чтобы понять, что мне там делать нечего. Поэтому кто что, это уже сугубо их проблема. А то, что ты говоришь, ФСБшник как представитель имеет бэкграунд, это о многом говорит, очень о многом говорит. У человека такой бэкграунд, ему можно доверять, можно не доверять, но на 40 миллионов украинцев нашелся только россиянин бывший с украинской фамилией, который мог возглавить. Причем до этого был настоящий украинец, куда-то по какой-то причине, который сложил в себя полномочия или самоотстранился, или его уволили, не знаю. Это все имитация деятельности, не обращайте внимания. Так. Шума хуш щик далугдеш мовой. Так, ладно. Далугдеш волали, Дин Каридар. Аслан, ты слышал сегодня заявление, что надо было признать Крым, и тогда не было бы войны? Садула, да, я не слышал его это высказывание, но я не знаю, что он имел в виду. Из контекста я доверяю Гарри Табаху, честное слово. И в отношении Трампа тоже. Хотя я
сомневался и так далее. Но все, что говорит Гарри Табах, чаще всего происходит. Вот то, что он делает, даже если он это делает по каким-то своим внутренним причинам, там, что топит за Трампа против и критикует Байдена, критиковать своего президента Гарри Табах имеет полное право. И если он критикует Байдена, сегодняшнего президента, за то, что оружие не приходит вовремя, недостаточно и так далее, ничего плохого, кроме хорошего, я в этом не вижу. Если бы это делал бы украинец, я даже мог бы, не такой вред был бы. Если бы это делал украинец, так критиковал бы Байдена, Америку, то это было бы, вероятно, во вред Украине. А бывший в запасе офицер вооруженных сил Соединенных Штатов Америки критикует своего президента за то, что медленно поступает помощь. Мне кажется, то, что делает Гарри Табах, это невероятная поддержка для Украины. Если украинцы это поймут, что он делает, это будет очень хорошо и правильно. А так, что плохого в том, что он критикует и поддерживает Трампа? Я не думаю, что Трамп работает на Путина. Не думаю. Да, у Трампа своеобразная своя манера вести себя, какие-то там общение, диалог и так далее, и так далее. Но если вы помните, за время президентства Трампа слова он как бизнесмен или как политик, как шоумен, он к ним относится не очень серьезно, он раскидывается и там может где-то что-то ляпнуть и так далее, но при всем при этом спуску России он не давал. И если бы он давал бы спуску России и был бы агентом России, Путина, КГБ, я не думаю, что Трамп, который 30 лет отдал жизни, защищая Америку, человек, имеющий высокий доступ к секретности, передававший там, НАТО, возглавлявший там в Турции миссию или в России и так далее, возглавлявший там антитеррористические там разные свои направления, я не думаю, что такому человеку доверили бы, если бы он не был бы 100% проверенный свой человек в Америке. Поэтому как-то так. И некоторые вещи, когда говорит Табах, Гарри, мне иногда казались, особенно в начале, но я разобрался, пригляделся, посмотрел, я абсолютно доверяю этому человеку и его мнению, и оно для меня имеет значение в американской политике уж точно. Так. Ассаламу алейкум, уважаемый Аслан Жанат Жунусов. Ва алейкум ассалам, Жанат. Машуаль. Так. Так, Трамп иногда выкидывает какие-то непонятные вещи, которые не входят в план идущей ситуации в мире. Да, но знаете, здесь как, например, здесь так все запутано и сложно, здесь много игроков, там, кажется, какая-то там закулисье, которое всем управляет и так далее. Это не так. Здесь много разных игроков в этом мире, которые ведут очень разную, очень такую сложную игру в этом мире, да, и каждый народ преследует свои интересы, и потом в этих народах есть группы лиц, которые преследуют свои интересы и так далее, и так далее. США, Америка. Что может произойти в случае визита Пелоси на Тайвань? Я не знаю, США, Америка. Я не знаю. Табах честный человек. Сом тятяль ишт багдерик дүйч. Цу даем нахия до дейр цабуас. Да, это, мне кажется, это как и военные. Военные от разных спецслужбистов, они намного честнее бывают. Так, добрый вечер, Астан. 2 дня назад украинский блогер про тебя говорили. Добрый вечер,
Бекекуне. О чем они говорили? Так. Говорит Таба. Так, секрет Румтер. Я много раз на разные эти вопросы отвечал. Сегодня у вас какая-то тема, чтобы я о ком-то говорил. Давайте поговорим о чем-нибудь другом, а не о персоналиях каких-то конкретных. Да, как вы видите, я с ними не общаюсь, значит, наверное, мне они не интересны, то, что они делают. Гарри Табах-то молодец. Я просто не понимаю, почему Трамп так хочет, чтобы Украина признала Крым российским. Ну, не то, что он хочет, Садулай. Смотри, кто-то вырвал из контекста что-то. Может, еще как-то по-другому было сказано. Сказал и сказал. Все. Мало ли, что он сказал. Табах разговаривает фактами. Говорит, да, Асламбек, мне кажется, Табах... Нам повезло, что есть такой человек, как Табах, на самом деле, мне кажется. Этот человек очень искренне, хорошо относится к нам. И я думаю, он нам будет очень-очень помощником в нашем становлении нашего государства. Надежным, без разных там ходов, выходов. Посмотрим. Да, Алмула. Так. Давайте тогда Трампу тоже предложим, чтобы он Аляску признал российской. Так, Владимир Рабинович, слава Украине, слава нации, героев. Героям слава, Владимиру. Приветствую вас. Кириллица, даяхки ешью, ой, нохче мохтюгир. Так. Давайте еще тоже очень важная новость. Она, наверное, самая важная, которую я упускаю из виду. В прошлый раз так ее вскользь упомянул. И то, что вот сейчас Сенат США предлагает признать Россию спонсором терроризма. Как мы знаем, Сенат США вынес такую резолюцию. И Блинкен, госсекретарь США, и президент Джо Байден, они сказали, немного надо повременить, пока там не готовы, так как любая страна, которая будет торговать со страной спонсором терроризма, с Россией, то есть, а Россия с многими торгует, то эти страны, которые занимаются торговлей со страной спонсором терроризма, сами начинают подпадать под конвенции, под санкции, и у них начинаются проблемы. И поэтому Блинкен сказал, что мы и так очень много наложили санкций на Россию, и поэтому пока необходимости признавать ее спонсором терроризма нет. Кроме того, что другие страны, которые сотрудничают, там какие-то ведут свои, в том числе и дипломатические взаимоотношения, это будет препятствовать для их работы. Я, конечно, не согласен с этим. Если идет война варваров против цивилизации, то этих варваров нужно ставить на место, а не заигрывать и там как-то пытаться. И не проблема наша, и не чеченцев, и не украинцев, и не западных стран в том, что Америка и западный мир, западная цивилизация раньше этого не сделали. Раньше не признали. В 1999 году, когда Путин взорвал своих же граждан. После этого, когда он уничтожал женщин, детей в Чеченской республике Ичкерия и гражданское население. Вот тогда нужно было это сделать. А сейчас лучше поздно, чем никогда. Но если делать, то нужно делать по полной. По полной это нужно делать. Так вот, Сенат США не согласился с мнением Блинкена и президента Джо Байдена и решили пойти другим путем. Итак, в США готовят акт о признании России спонсором терроризма. По данным New York Times, продвигаемый двухпартийной группой законодательный акт о признании России государством спонсором терроризма
возможно, позволит обойти сопротивление Блинкена. Двухпартийная группа членов Палаты представителей Конгресса США, возглавляемая законодателем Тедом Лью, демократ от штата Калифорния, представила акт о признании России государством-спонсором терроризма. Так передала газета «Нью Йорк Таймс» в пятницу 29 июля в случае принятия американским Конгрессом и подписания закона мера позволит обойти сопротивление госсекретаря США Энтони Блинкена и включить РФ в перечень, в который уже значатся Северная Корея, Сирия, Куба и Иран. Прекрасная кампания просто. По данным New York Times, несмотря на эмоциональную привлекательность, Блинкен сопротивляется шагу, который может вынудить его ввести санкции против союзников США, ведущих бизнес с Россией, и уничтожить, в кавычках, остатки дипломатии между Вашингтоном и Москвой. Я думаю, разговаривать с террористами, спонсором террористов не имеет, вести какую-то дипломатию не имеет никакого смысла. Включение в перечень государств стран террориста, цена, которую Россия платит в соответствии с нашими мерами и санкциями других стран, абсолютно соответствует последствиям, которые могли бы наступить после включения ее в список государств-спонсоров терроризма, отметил Блинкен на пресс-конференции. Так что практические последствия того, что мы сделаем, одинаковые, утверждает американский госсекретарь. Включение страны в перечень государств стран-террористов официально, государство-спонсор террориста, включение страны в перечень государств-спонсоров терроризма официально предусматривает ограничение помощи, а также и экономической со стороны США, запрет на экспорт и продажу продукции оборонного назначения, дополнительные меры по контролю за экспортом продуктов двойного назначения, усиленный финансовый мониторинг операций с контрагентами ГСТ, государства-спонсоров терроризма. Кроме того, эта мера имеет существенные последствия в связи с внедрением так называемых вторичных санкций, ограничений против лиц и стран, торгующих с террористическим государством. Резолюция Сената не является обязывающей. Сенат США 28 июля принял резолюцию с призывом Госдепартаменту признать Россию государством-спонсором терроризма. Документ не является обязывающим, как отмечает New York Times, в то время как резолюция Сената была просто призывом к действию, не имеющей юридической силы. Меры, представленные группой во главе с Тедом Лью, может позволить обойти сопротивление Блинкена. Соединенные Штаты должны использовать все имеющие у нас средства, чтобы остановить Россию и ее насильственной агрессии в Украине, отметил в свою очередь Лью. Я рад сформировать двухпартийную коалицию депутатов для отстаивания этого вопроса, подчеркнул он, говоря о возможном принятии акта. Не означает вступление вооруженных сил США в военные действия. В резолюции Сената правительство России обвинялось в осуществлении кампании террора и применения силы против гражданских лиц во время второй военной кампании в Чечне, нанесения ударов в Сирии, поддержки с 2014 года сепаратистов в Донбассе. Сенат США рассматривает действия правительства РФ, совершенные по указанию президента РФ Владимира Путина, как спонсирование террористических актов. При этом в документе оговаривалось, что ничто в данной резолюции не должно быть истолковано как санкционирующее применение военной силы или вступление вооруженных сил США в военные действия. В Кремле предупредили, что очень негативно оценивают последствия для отношений с Вашингтоном в случае признания Конгресса США России государством-спонсором терроризма. Это очень-очень хорошая новость, друзья, которая имеет далеко идущие последствия. Так, посмотрим, что вы пишете. Так. Табаха приняли в Тейп Эрло. Да, он терлоевец, его приняли.
Так, Асан, почему европейцы и американцы так мало поставляют оружие в Украину? Я не знаю секрет. Мало, не мало. Мне кажется, ленд-лиз это более чем достаточно. Поставки будут, идут, как мы видим, через несколько дней после того, как пришли химарсы, или недель после того, как договорились про ленд-лиз, фронт стабилизировался, идет накопление оружия, финансовая помощь. Вот я перед началом читал, новые там полмиллиарда выделили, более полмиллиарда выделено. И так далее, и так далее. Поэтому в таком количестве оружия и деньги, мне кажется, никому никогда не поставлялись. Поэтому вот так каждую неделю по 550 миллионов долларов, ну или там не знаю сколько раз выплачивать, это у России таких возможностей и денег нет. И вообще России хана. Так, Аслан правозащитник, не политик. Да, именно так. И к чему это было сказано, просто Фрея? Так, только хорошие говорили сейчас. Уточню, как зовут блогера. Ага, хорошо. Я мечтаю увидеть, как шамана международного казнь мрази шамана на международном суде, что орки творили под его командованием. К большому сожалению, Джахар, в международном суде казнь шаманов мы не увидим. Мы увидим его в комфортабельной камере пожизненного заключения. Сейчас, благодаря информационному эффекту, интернет, огласки и соучастие многих людей, да и свершившиеся факты подтолкнули нынешних пингвинов принимать меры по усыплению этого дракона. Блинкин с немецкого переводится моргать. Вот он и моргает. Моргает. Витал Блинкин. Да, Джахара, видимо, поворотник включает. Да, Джахара, видимо, поворотник включает. А сам будет ли скоро начнется вооруженная борьба на территории Чеченской Республики Ичкерия? Секрет Трумпетера. Я говорил, я неоднократно еще раз заявляю, не будет. Войны новой мы в Чеченской Республике не допустим. Кровопролития больше на чеченской земле не будет. У нас есть все правовые основания для того, чтобы получить свою независимость. Тот, кто хочет принять участие, я это советую делать только специалистам. Если они решаются, то пускай это будут только специалисты. Едут и встречаются и ведут боевые действия в Украине против фашистской России. Там их и принимают. Там Зеленский уже с начала войны там обещал гражданство, и оружие есть, и финансирование есть, и питание есть, и все остальное есть. Поэтому все нормально. Они все встретятся на концерте Кобзона. 100% Асланбек. Им это 100%. Так. Так, Дион. Друзья, я, наверное, чтобы вас не утомлять, по ленд-лизу еще не было поставок, поставки идут только по грантам. Но по ленд-лизу в течение 2 месяцев было сказано. Мне кажется, уже поставки идут. Это сила закона, она никуда не деться от ленд-лиза. Это можно чуть-чуть подтянуть, там, затянуть в связи с разными там утечками. Там сейчас Ермака проверяют, про Ермака что-то там говорят, там разное. Как мы знаем, Арестович сам говорит, что он человек Ермака. Арестович каждый день докладывает Фейкину о ходе боевых действий и фактически вводит, даже если он не выдает информацию никакую, вводит
фейки на украинское информационное поле. Мы знаем, что Невзорову дали гражданство. Это самый главный такой отец, основатель современной пропагандистской школы, так называемой демократической России. Ну и много-много других моментов. Некоторые каналы, которые есть, существуют, да, до сих пор в Украине, и их не прикрывают. Какие-то договоренности, я не знаю, какие-то там решения, не знаю я, что там может быть, но в Украине еще очищаться и очищаться. Так. Ичкерия будет самой мирной и продвинутой. Да, Алмула. Да, Алмула. В Чирии будет только концерт Кобзона в узком кругу. Вайхан ты качешут, кенти. Шек рама долшу. Вайхан ты качешут. Кучеряц бошляча, ты качешуна. Главное сейчас вот этих локтотолкателей, которые сейчас тут начнут суетиться, их оставить в сторонке. Да. Так. А сам много ли агентов Кремля среди окружения Зеленского? Откуда я знаю, много там или мало? Я вижу, что Невзорову дали паспорт гражданина Украины. Это меня печалит, Дион. Очень-очень сильно. Так, не знаю, украинцы, я думаю, разберутся. И я очень надеюсь, западная разведка поможет им в этом. Так. Так, вы знаете, да, что позавчера еще глава британской разведки Ми-6 Ричард Мур сообщил, что Россия выдыхается, и что в России все плохо. Но это мы в курсе, да, что бы они там ни говорили. Так, друзья, я тогда на этом свой сегодняшний стрим закончу. Я планировал вам еще кое-что, ну, оставим, да, хватит на сегодня, да. Друзья, я тогда, секрет Рубль, я не знаю, вот сегодня ты в ударе секрет, просто мощно ударит он. Не знаю я, Осечкина я не знаю, я так посмотрел его там, видео, парочку. Садла Гихинский, меня Гиркин больше обнадежит в победе Украины, чем Релаксович. МДКЛР. Но у Гиркина все пропало, если не будет мобилизации. Мобилизации Путин сказал не будет, короче говоря. Посмотрим. Спасибо большое, всегда тебя слушаю. Спасибо, Василиос. Всего самого хорошего. Спасибо, что смотрите. Спасибо, что поддерживаете. Все будет Ичкерия. Адикюэль Маш Ойл. До свидания, друзья. Адикюэль Маш Ойл.